Действительно, матч выдался очень сложным, напряженным и нервным достаточно. Но как бы, мы знали, что здесь Маффу будет играть агрессивнее, потому что родные стены, болельщики, естественно, сегодня как бы, такой гул был в зале, что на площадке вообще ничего слышно не было. То есть вот к этому старались подготовиться. Начали неплохо сегодня, хорошо побежали, работала наша схема защиты, перехваты, какие-то быстрые отрывы. Затем, наверное, не знаю, как всегда, так часто бывает, уходишь в отрыв, потом как-то расслабляешься. И Ачеркасов почувствовали это, и догнали, и перегнали. У них пошла игра, какие-то броски. И у нас началась нервозность в команде, как бы ну, не играли свою игру, играли медленно. Но чисто, как бы, наверное, за счет характера, за счет того, что мы все-таки сплотились и нам удалось переломить этот матч. И, конечно же, в конце это удача последней секунды там, э, Бороса То есть ну, концовка это удача была. Окей, ожидали, что так быстро может закончиться полуфинальная серия? Mm, ну, ожидали. Мы на это надеялись, конечно. Хотели побыстрее закончить, чтобы было больше времени и подготовиться к финалу. Знаете, мы сегодня играли восьмую игру с Черкасами в этом сезоне. И, как мне кажется, ни одна из этих игр не была легкой. Во-первых, хочу поздравить наших болельщиков, что мы со счетом 3-0 вышли в следующий круг, поблагодарить тех болельщиков, которые приехали. Хочу поздравить черкасских болельщиков. Я так думаю, что сегодня был действительно праздник баскетбола. Сегодня была, на мой взгляд, как для болельщиков, очень интересная игра. Вот. А что по, как, конкретно по игре, то в принципе я полностью соглашусь с игроком с Вовой. Он в принципе так все сказал. Мы готовились к этой игре. Мы неплохо разобрали команду. Э, действительно, очень неплохо начали 9-19. И потом у нас начался стопор в первую очередь нападения. Мы продолжали защищаться так же, как мы защищаемся обычно. Иногда были, конечно, ошибки безошибочно защищаться практически невозможно. Вот. Но по нападению у нас много не клеилось. И я благодарен ребятам за проявленный характер. Действительно, четвертая четверть – это была борьба характеров. Черкасы не хотели уступать, ребята тоже бились, ребята молодцы. Но, наверное, благодаря какой-то большей, может быть, сплоченности, может быть, благодаря какому-то большему опыту, все-таки мы приобрели опыт и в Еврокубках, и в Кубке. Вот, может быть, действительно, благодаря везению последний бросок, но нам удалось выиграть. И мы очень рады этой победы 3-0, будем готовиться к финалу. Знаете, как э, проверили пара? Да, знаю, да, уже сообщили. А, за кого болеете? Вы знаете, мы болеем за улучшение нашей собственной игры, в первую очередь. Вот, потому что, в принципе, эта серия для нас была безумно полезной, потому что она вскрыла э, ряд наших проблем. И мы надеемся, что за то время, которое у нас осталось до финальных игр, мы сможем э, как-то это все исправить. Мое мнение, что в каждой серии мы забили больше 70, ну, как 70 очков, это, ну, как бы в нападении без ошибок, но это неплохая игра, например, лучше, чем серия серии с Николаем в четвертьфинале, там, где мы больше 60, там, 5, ну, 60 очков забивали, но первых две игры мы просто не защищались, мы пропускали порядка 90 очков, сегодня мы пропустили 78, это нам помогло остаться в игре, и не забея, не там в четвертой четверти, в быстром отрыве, две, два этих трех очковых, я думаю, Игра, игра могла закончиться по-другому. Вот. Можно было играть, мы сегодня показали, зацепим мы сегодня игру, и никто не знает, как было бы завтра. И мы бились до конца, но, к сожалению, чуть-чуть не хватило. А, счет серии, на твой взгляд, закономерен? Mm, ну, если честно, то сегодня, мне кажется, мы должны были победить. Но побеждает сильнейший, значит, значит закономерен, так сказать. Будем опровергать это в серии за третье место, выйдем и будем, не знаю, возвращаться, биться, потому что, как я понимаю, в Черкасах еще не было бронзовых медалей. Будем стараться биться за бронзовые медали. Хороший баскетбол, чтобы выиграть, нужно опять-таки отыграть 40 минут. Где-то в четвертой четверти, я думаю, что прежде всего э, на фоне усталости и вот волнения этого были череда просто каких-то глупых, дурацких ошибок. И конец, конец третьей четверти. И в четвертый, да, там, где мы еще, вот я говорю, как ни странно, я сейчас ребятам сказал, что мы могли эту игру выиграть в третьей четверти, тогда, когда мы и так ее, да, там, выиграли 27-19, мы могли в той четверти забить 35-38 очков, там было несколько моментов, где мы перехватили, убежали, ту фол нападение, пол, дважды фол нападение получили, какие-то, ну, ошибки одна не лепит другой, но, опять-таки, это было на фоне усталости, я уже рискнул, вторую половину абсолютно не делал никаких замен, там, только с фолами связанными. Вот, потому что ну, сегодня игра была такая, которую нужно было или выигрывать и оставаться в серии, да, то есть уже как-то восстанавливать игроков за сутки следующие, или же вот то, что произошло сейчас, да, серия закончилась, и есть время теперь парням отдохнуть. Я думаю, что там Криворог, Динамо может затянуться серия. Ну, как минимум на один день дольше они нас играют. Вот. Да вот эти вот ошибки, конечно, и повлияли уже на, на исход встречи, потому что там 8 секунд не перевели. Такие глупые, глупые, дурацкие ошибки. А, ну, сегодня вы довольны игрой своей командой? Да, я доволен. И даже вот там, где химик э, нас достал и смог ну, вернуться в игру, там, там не мы плохо сыграли. там Отлично отыграл Южный, очень хорошо вовремя взял на себя Фрейзер инициативу. Мы очень долго не могли найти, как справиться с его пикенролом. Э, в середине потом уже нашли. Оказалось, все легче чем мы пытались делать перед этим защите вот. и я думаю что сегодня команде можно занести эту игру в актив и эта игра была командой достойной которая достойна биться за самые высокие медали в чемпионате. я думаю что мы играли с будущим чемпионом вот. и очень жаль что сегодняшняя победа ушла у нас из рук я думаю что мы могли еще продлить эту серию на несколько дней.